Украина с помощью этого мирного протеста. Мы хотим, чтобы такие социальные сети, как ВКонтакте, Одноклассники, платформа uh, 1С и uh, Одноклассники, и email, он продолжил работать, потому что это социальная платформа для студентов, это социальная платформа для многих людей, uh, которые также продолжает вести борьбу и против России. Например, президент Порошенко, он заявил, что это кибербезопасность, это uh, война против России. Но мы также продолжаем вести войну вконтакте мы также продолжаем студенческая организация 6 ВАДА -го распространила видео огромное видео которое видео которое пользуется огромной популярностью среди студентов и молодежи украины мы хотим донести свою мысль о том что наше, наш наше интернет-пространство должно быть свободным от любых ограничений в том числе государственных. Да, это полностью, это наступление на свободу слова, поскольку никто не должен ограничивать свободу слова и свободу коммуникации в Украине. Можно еще раз? Э, Вконтакте? Это ошибка наш, нашего государства, поскольку в первую очередь оно должно было бы обратить внимание на такие сайты, как Новороссия, БНР, э, то есть те сайты, которые несут с собой инсайдерскую, сепаратистскую, про-российскую пропаганду. Вот. Вот, э, а ограничивать э, социальное пространство и информационное пространство для молодежи, которая сидит там, я считаю, это ошибка. Поэтому я вышел на митинг, поэтому я поддерживаю студенческую организацию Влада», -го поэтому я распространяю в Сетях, хэштег Вильна Краина. Меня зовут Павел, я представитель студенческой организации Шостовара, -э э, департамент внешних солнечных Именно сюда, чтобы тебя Именно так, да да

Мы не рабы! Мы за свободу! Мы не рабы! Мы за свободу! Мы не рабы!